впереди у него пропасть. Они стартовали почти вместе. Один, под жарким алжирским солнцем в 1999, другой, в нашей снежной державной суверенности, в 2000-м. Марафон несменяемых длится вот уже 20 лет. На отсечку 2019 оба ветерана пришли пусть и потрепанными, но с прежней несгибаемой волей продолжать борьбу, пишет телеграм-канал Серпемпа. Нельзя сказать, что наш Путин во время соревнования вел себя честно. Он выставил вместо себя дублера на часть пути, решив сам отдохнуть в кустах. Другой отрезок дистанции преодолел на хирургическом байке, нередко скользил на коньках, а в последнее время шел к финишу на лошади, изрядно болтаясь в седле. С другой стороны, и алжирский Бутефлика тоже не без допингового греха. Последнюю часть дистанции он промчался на больничной каталке с капельницей и так хотел въехать в свой 5-й срок, сравнявшись с Путиным, которому долго дышал в спину. Но не случилось. Приветственные крики алжирского народа согнали Бутефлику с трассы. Он схитрил, отменив выборы и оставшись на неопределенный срок конституционной реформы. Итак, наш остался один. Опять один. Совсем один. Он жил, жив и будет жить под звездами Кремля, сражаясь там за нас до последней виолончели, пока народные волны, подобные алжирским, не смоет его затвердевшую, подсохшую на солнышке обширную суверенность. Скрипят камушки под ногами державного бегуна. Работают ноги. Раз-два. Раз-два. Неровное дыхание со свистом вырывается из груди. Позади остались радостные лица Крым-наша. По бокам идут виды его дичающей, закипающей яростью страны. Впереди у него вечность. Впереди у него пропасть. Он бежит под гору, устало перебирая ватными ногами. И не может уже остановиться.